Ви хочете поговорити об Сусі? Да, що, є новості? Одній з екскурсій мужичок у пустині загубився, і вже бідняшка, це було вночі, вже автобуси всі уїхали, і він пробродив всю ніч в пустелі, У в пустелі замерз. Потім почалася жара. Він спрів, спотів, сонячний удар. Ну, все, людина була віруюча. Став на коліно змолився каже, Господи мій любий, я скільки життя потратив на те, щоб тільки тобі служити. Спаси мене, виведи мене десь на якусь дориженьку. І далі мене вже якось, ну найдуть машинки. Дивиться, дійсно, проявилася дорожка. Він такий задоволений. Біжить, став на коліна. Дякую тобі, Господи, якась машина проїде, мене обов'язково забере. Коли дивиться від доріжки, біжить на нього Лев, роз'ярений, страшенний, він знову став на коліна. Господи, Боже ти мій! Уже ж дорогу дав. Господи, последнє прохання, зроби цього лева віруючим, Господи. Лев перестає бігти, спокійнісінько підходить до нього, сідає теж, як він, на корточках, піднімає голову догори Лев і говорить: Господи, благослови цю піщу. Такой еще анекдот в Ну, там много же распределения ждут же ж это самое. Ну, и каждый рассказывает, кто как умер. Тот там пьяный, замерз, тот то. А, говорит, та, говорит, ну, а ты как умер? Тот говорит, представляешь, прихожу домой, с работы выгнали, там денег нет, жена гавкает. Я разозлился, взял и выпрыгнул в окно с 12 этажа и разбился. А ты как? Надо было смотреть, куда прыгаешь. батюшек и религию м -м, замечательные такие есть анекдоты, э -э классные. Э -э, приходит прихожанин, приходит батюшки и говорит, батюшка, а можно вам какой-то вопрос задать? но «Ну, не в церкви, потому что, ну, такой мирской вопрос. Вот, ну, можете выйти на улицу? Ну, конечно, вышел, да, сын мой, что вот раз там. Ну, э -э скажите, батюшка, вы вот много спиртного можете выкушать? Ну, сын мой, это зависит от того, какого спиртного, там, легкого или крепкого. Ну, крепкого, крепкого, вот водочки 40 градусов. А, ну, это сын мой, зависит от того, под закусочку или бизонный. Ну, под закусочку, под закусочку, батюшка. А, ну, это, сын мой, зависит от того, в помещении, али на воздусях. На воздусях, батюшка, на воздусях. Ну, и еще один вопрос, сын мой. За свой счет или за счет чужаго? За счет чужаго, батюшка, за счет чужаго. Ну, ежели крепенькой водочки, да под закусочку, да на воздусях, да за счет чужаго, тогда ограничений не предвидится.